Джон наслаждался редким уютом раннего вечера, взбивая подушки, пока снежинки шептали о приближающейся буре. Снаружи было безжалостно холодно, но внутри старик находил утешение в тепле своей постели. Только он собрался устроиться поудобнее, как тишину нарушил звонок в дверь. Вздрогнув, он зашагал вниз по лестнице, бормоча что-то о неожиданных посетителях в столь поздний час. Открыв дверь, он увидел свою молодую соседку, ее бледное лицо выражало беспокойство. «Мистер Смит, у вас на заднем дворе собака. Должно быть, она замерзла», — взволнованно сказала она. Джон, смутившись, кивнул и пообещал проверить. Натянув толстое пальто, шарф и перчатки, он приготовился к пронизывающему холоду. Там он заметил собаку, крепко прижавшуюся к забору, ее шерсть была спутана и сливалась с обледенелой землей. Джон двигался осторожно, на сердце у него было тяжело от беспокойства. Когда он приблизился, собака вскинула голову, ее дикие глаза встретились с его. Из ее груди вырвалось глухое рычание, заставившее Джона застыть на месте. Мужчина мягко заговорил, пытаясь успокоить собаку. «Тише. Я здесь не для того, чтобы причинить тебе боль». Пес медленно пошевелился, и стало видно, что у него под брюхом что-то есть. Пульс Джона участился, когда до его слуха донеслись слабые, странные звуки. Сначала он подумал о щенках. Вздрогнув, он бросился обратно в дом, схватив ноутбук, чтобы спросить совета в интернете, но что-то в приглушенных звуках не давало ему покоя. Что же защищала собака? Джон понимал, что время на исходе, шторм усиливается, и что бы ни лежало под собакой, оно не переживет эту ночь. При исполненной решимости он начал разрабатывать план спасения. Джон ломал голову над тем, как безопасно подобраться к собаке. Он не мог рисковать, но и оставить ее на улице во время непогоды тоже не мог. Надев несколько дополнительных слоев одежды и толстые садовые перчатки, он приготовился к новой попытке. На этот раз он принес пакет с сосисками, надеясь, что соблазнительный запах отвлечет собаку от того, что она охраняла. Снаружи завывал ветер и безжалостно кружился снег. Джон осторожно положил первую сосиску так, чтобы собака могла дотянуться до нее. Теплый пикантный аромат разнесся в морозном воздухе. Пес дернул носом, но не сдвинулся с места, его защитные инстинкты были непоколебимы. Джон, ничуть не смутившись, проложил дорожку из сосисок, и каждый кусочек вел все ближе к сараю. Отойдя к окну, Джон с тревогой наблюдал, как пес колебался. Пес снова понюхал воздух, затем осторожно шагнул вперед. Голод пересилил осторожность, и он начал есть сосиски, медленно продвигаясь к сараю. У Джона перехватило дыхание, когда пес, наконец, переступил порог. Он выбежал на улицу и быстро закрыл дверь сарая, защищая собаку от непогоды. Его охватило облегчение, но его внимание быстро переключилось на то место, которое собака так яростно охраняла. Снег продолжал падать, и Джон опустился на колени и смахнул слой снега, обнаружив источник слабых, странных звуков. Его сердце чуть не остановилось. Под собакой лежали два крошечных совенка, их пушистые перышки были распушены от холода, а широко раскрытые глаза смотрели на него с молчаливой мольбой. Джон осторожно завернул хрупких созданий в теплое одеяло и поспешил отнести их в дом. Он поместил их в уютную коробку возле камина, где тепло помогло бы им прийти в себя. Но его облегчение было недолгим. Его мысли быстро вернулись к собаке. Она выглядела такой хрупкой, ее тело дрожало от усталости. Джон вернулся в сарай и обнаружил, что пес лежит на полу. Его дыхание было поверхностным, а когда-то настороженные глаза полузакрыты. Пес явно пожертвовал всем, чтобы защитить совят. Сердце Джона жалось, когда он понял, что животное находится на грани срыва. Он не мог позволить собаке умереть после такой храбрости. Собравшись с силами, Джон поднял хрупкое животное на руки и отнес в дом. Внутри Джон осторожно положил собаку возле камина, завернув ее в толстое одеяло. Тепло от огня наполняло комнату, но, казалось, на собаку это не действовало. Ее дыхание оставалось поверхностным, хрупкое тело не реагировало. Джон ломал голову в поисках решения. В приюте для животных ему уже сказали, что не могут прислать помощь из-за шторма. Тогда Джон позвонил своему другу, местному ветеринару. «Вы должны мне помочь», — умолял он хриплым от нетерпения голосом. Ветеринар, осознав серьезность ситуации, согласился без колебаний. Полной решимости спасти собаку,
Джон плотно завернул ее в одеяло и приготовился к опасной поездке. За окном бушевала буря, а свирепый ветер хлестал по дому. Джон аккуратно завернул совят в другое одеяло и положил их на пассажирское сиденье рядом с собакой. Поездка к ветеринару была опасной. Обледенелые дороги и плохая видимость превращали каждый поворот в рискованную игру. Джон крепко сжал руль, его сердце бешено колотилось, когда автомобиль слегка заносило на замерзшей дороге. Наконец, сквозь снежную занавесу показался дом ветеринара. Джон прерывисто выдохнул, когда заехал на стоянку и внес собаку внутрь. Ветеринар был готов и сразу же отнес собаку в подсобку для оказания неотложной помощи. Джон остался в комнате ожидания, а совята уютно устроились в своем одеяле. Шли часы, и каждое мгновение тянулось невыносимо долго, пока Джон сидел в тишине. Когда ветеринар наконец появился, на его лице сияла ободряющая улыбка. «Джон, ты совершил нечто экстраординарное», — сказал он. «Сейчас состояние собаки стабильное. Если бы ты вовремя не вмешался, она бы не выжила». Джона охватило облегчение. «Спасибо», — пробормотал он, и в его голосе прозвучала благодарность. Ветеринар объяснил, насколько тяжелым было состояние собаки. Она была истощена и страдала от переохлаждения. Тем не менее, несмотря на свою хрупкость, собака проявила невероятную стойкость. Джон рассказал ветеринару о истории собаки, восхищаясь ее храбростью. Ветеринар восхищенно кивнул и осмотрел сов, подтвердив, что они выздоравливают и будут перевезены в заповедник дикой природы. Когда буря за окном утихла, Джон почувствовал, как на него накатывает волна усталости. Он направился домой, на него давили события прошедшей ночи. В его некогда пустом доме, холодном и тихом, теперь стало теплее. Самоотверженность собаки и хрупкость совят пробудили в нем целеустремленность, которой он не ощущал уже много лет. На следующее утро первая мысль Джона была о собаке и совятах. Он быстро оделся, желая узнать, как у них дела. Дороги все еще были покрыты снегом, но теперь, когда буря миновала, стало намного безопаснее. Когда Джон добрался до кабинета ветеринара, у него отлегло от сердца, когда он увидел, что пес проснулся, а его глаза сияли ярче, чем накануне вечером. Как только пес заметил его, он слабо завилял хвостом и, с трудом поднявшись на ноги, подошел к Джону. Ошеломленный Джон опустился на колени и нежно погладил его по голове. Пес прижался к нему, и с его губ сорвалось тихое поскуливание, словно выражая свою благодарность. Глаза Джона затуманились, когда он осознал глубину возникшей между ними связи. В последующие дни Джон регулярно посещал ветеринара, проверяя, как собака восстанавливает силы. Каждый визит укреплял их связь. Собаку, которую Джон назвал Макс, стала символом мужества и преданности. Джон, который провел столько лет в одиночестве, почувствовал, что его сердце раскрывается так, как он и не предполагал. Когда Макс окреп, Джон принял решение. Он не мог расстаться с собакой, она стала неотъемлемой частью его жизни. При поддержке ветеринара Джон подписал документы на усыновление и забрал Макса домой. Пес поселился в доме Джона так, как будто он всегда принадлежал ему. Когда-то тихий дом теперь наполнился теплом дружеских отношений. Макс повсюду следовал за Джоном, нетерпеливо виляя хвостом, и они быстро стали неразлучны. Макс заполнил пустоту, которую Джон долгое время воспринимал как часть своей жизни, принеся свет и тепло в сердце старика. Тем временем совята процветали под опекой заповедника дикой природы. Джон время от времени получал новости от ветеринаров, узнавая, что они становятся сильнее и скоро будут готовы вернуться в дикую природу. Осознание того, что у них будет шанс жить своей жизнью, благодаря защитным инстинктам Макса, наполнило Джона гордостью. Снежная буря, которая когда-то казалась надвигающейся угрозой, принесла в жизнь Джона неожиданные благословения. Дорогие зрители, если вам понравилась эта история, обязательно поставьте палец вверх и поделитесь этим рассказом со своими друзьями. Если вы впервые на этом канале и еще не подписаны, рекомендую подписаться прямо сейчас, чтобы не пропустить очередную захватывающую историю.